2004 год. Каким же насыщенным он был. Вышли Doom 3, Half-Life 2, Halo 2, Need for Speed Underground 2, Metal Gear Solid 3, вторая часть Metroid Prime, Far Cry в конце концов. Nintendo запустили DS, а Sony PlayStation Portable. Уже в следующем году начнется новое поколение консолей, а в Японии, пройдя длинный путь под пристальным вниманием цензоров, выходит GTA Vice City. Хотя одно из самых знаковых событий произошло осенью. Для PlayStation 2 выходит Grand Theft Auto San Andreas. Каждая игра этой серии повествует о каком-либо временном периоде. В этот раз это было начало 90-х. Залитое солнцем побережье из последней игры сменилось растущим городом с уличными бандами, грязными заводскими районами и тонной нововведений. Между выпуском Vice City и San Andreas прошло 2 года, что больше, чем между GTA 3 и Vice City, но и разница здесь гораздо более заметна. Это, пожалуй, самая большая игра на консолях 6-го поколения. И в октябре 2004 года она вышла только на PlayStation 2. Впрочем, как и предыдущие 2 игры. Игровой мир в GTA San Andreas увеличился примерно в 3 раза по сравнению с Vice City. Теперь в игре 3 разных города, которые разделяют не только вода, но и участки с горами, лугами и пустыней. И каждый регион отличается от себя, представленными там людьми, домами, машинами и даже закатами. Разнообразие машин также увеличилось, как и других транспортных средств. Добавились тракторы, грузовики, велосипеды, самолеты, поезда и даже джетпак. Сами транспортные средства на PlayStation 2 стали детализированнее, чем в предыдущих играх серии. Например, если на этой платформе раньше подкапотное пространство и диски автомобилей были просто натянутой текстурой, то теперь это полигональные объекты на всех платформах, включая PlayStation 2. Главного героя разработчики игры научили перепрыгивать через препятствия, подтягиваться и даже плавать. И впервые были введены RPG-элементы. У вас есть возможность прокачать силу мышц, выносливость, точность стрельбы, водительское мастерство, плавание и так далее. Игрокам действительно нужно было контролировать физическое состояние CJ, главного героя игры, питаясь, занимаясь спортом и избегая чрезмерного набора веса. Игрок также волен кастомизировать своего персонажа – одежда, прически и татуировка. Мир вокруг игрока также стал более комплексным. У NPC теперь есть свой график действий. Например, один тип NPC всегда по утрам спешит на работу, другой шопится или по вечерам всегда встречается с друзьями. У NPC также появились более живые и мгновенные реакции на происходящее вокруг, и их реакции могут варьироваться в зависимости от серьезности ситуации, добавляя ощущение последствий действия игрока. Моделирование графика и толпы также обновилось. Пешеходы и водители теперь активнее реагируют на происходящее вокруг, имеют разные реакции и в целом создают более правдоподобное ощущение живых городов, нежели во всех предыдущих играх серии. Улицы этих городов Сан-Андреас все так же занимают различные банды, деля территории между собой и регулярно воюя за них. Банды были и раньше, например в той же GTA 2, где уже была система взаимоотношений между уличными формированиями, но теперь это весомый аспект игры. Члены банды защищают своих в любой ситуации, а также могут напасть на игрока просто из-за того, что у него с ним испорчены отношения. Постоянные стычки, дележка территории разбавляются мини-активностями с граффити. Банда оставляет их везде, а вы вольны закрашивать их своей символикой. Да, это одна из мини-игр, которых стало в San Andreas в достатке. Диско-танцы, конкурсы лоурайдеров, ограбления, бильярд, баскетбол, игровые автоматы, казино и рулетка, ставки на лошадиные забеги. Также в игре присутствуют другие побочные активности, вроде парикмахерских, спортзала, пиццы и кафе, тюнинга автомобилей и свиданий. И у всего перечисленного мной есть проработка. В кафе вы не просто выбираете блюдо, а вам подают его на кассе. Парикмахерской прически не просто применяются, как обвеса авто в Underground. При прокачке водительского умения CJ по-разному держится за руль и смотрит в зеркала и так далее. Да, ряд приведенных мной примеров это просто попытка скрыть загрузку объектов, но тем не менее это очень хороший прием, который в том числе и влияет на погружение в атмосферу. И конечно же вся эта проработка не такая глубокая, как в современных играх, но эй, это 2004 год, PlayStation 2, не самая мощная консоль своего поколения, к тому же поколение уже устаревшее на тот момент. Несмотря на это, технические и графические изменения также произошли. Релиз на PlayStation 2 основан на версии движка RenderWare версии 3.6.0.3. Как и всегда, он привнес новшества по сравнению с предыдущими играми.
Постэффекты получили множество изменений, хоть и в мелочах. Появился блум-эффект, который, кстати, очень долго некорректно работал на эмуляторах. Значительно обновились отражения источников света на автомобилях. Эффекты дыма и огня стали чуть-чуть детализированнее. Взрывы в игре теперь сопровождаются эффектами частиц, дымом и даже осколками. Сами частицы тоже обновились, лучше имитируя брызги воды, пыль, осколки света и искры. Да, в 2023 году вариант графики и в GTA 3, и в Vice City, и в San Andreas выглядят одинаково устаревшими, но тем не менее при ближайшем рассмотрении разница между ними заметна. Эти же обновленные частицы в свою очередь способствовали улучшению вида погодных условий. Дождь, туман, пылевые бури – все это выглядело значительно лучше и эффектнее, чем в Vice City, а ряд эффектов в ней и вовсе раньше отсутствовал. Появился Motion Blur при значительном наборе скорости, что придавало поездкам и погоням значительно больше динамичности, чем ранее. Встречается Depth of Field, имитирующий фокус камеры. И, конечно же, значительное место в создании атмосферы заняла цветокоррекция. Она создавала эффект теплых тонов в закатах, переполненных теплым воздухом бетонных конструкций и покрытий, добавляла контрастности и насыщенности картинки. Вкупе с предыдущими эффектами создавалось ощущение постоянной жары в игре. Это придавало уникальный вид, к которому мы еще вернемся. Интересный факт, в предрелизных трейлерах игры этот эффект полностью отсутствовал, и игроки его увидели уже на релизе. Работало все это в стандартном для PlayStation 2 разрешении 640 на 448, но только в черестрочном режиме, как и всегда в серии GTA на этой платформе. Поддерживался также широкоформатный режим 16:9, но он получался с помощью снижения угла обзора по вертикали, а не с помощью увеличения угла по горизонтали. То есть, проще говоря, по высоте вы немного теряли полезной информации. Тем не менее, все, что я сказал выше, это строго положительные вещи, и они сказываются на игре и ее визуале исключительно положительно. Но при этом PlayStation 2 практически не справляется с таким набором технических и геймдизайнерских решений. Производительность игры стала гораздо более нестабильна, чем у Vice City, хотя и там было далеко до идеала. Вступление и начало игры ощущается вполне бодро. Игра залочена на 30 кадрах в секунду, хотя они не очень стабильные, в том числе и плавает время распределения кадра. Но на PlayStation 2 и тем более на более ранних консолях это привычная ситуация. Но по мере продвижения по сюжету, заварушки, перестрелки и погони становятся все более насыщенными. И это становится проблемой как для железа консоли, так и для пропускной способности DVD-интерфейса. В особо плохих ситуациях, когда игрок набирает 4 и более звезды преследования и стычки с полицией происходят на плотных городских улицах, то частота кадров способна опуститься до 15 кадров в секунду. Вы это могли наблюдать в том числе и в моем предыдущем анализе, который я выпускал уже более года назад. В такой ситуации даже смена цели при автонаведении может стать причиной потери ориентации игрока. После этого простая быстрая поездка по городу в 25-28 кадров в секунду воспринимается как очень и очень плавная и стабильная работа. Если же вы находитесь внутри помещений или исследуете город пешком, то здесь счетчик кадров очень часто будет держаться 30 кадров в секунду, пусть и не всегда со стабильным временем распределения кадров. Видимо, в этой игре у PlayStation 2 нет явного бутылочного горлышка. И график-синтезайзер, и VPU постоянно нагружены расчетами для наложения текстур, растеризации и отрисовкой полигонов. Памяти едва хватает держать в себе небольшой участок игры и параметры всех активных объектов, поэтому и стриминг с DVD здесь практически безостановочный. Также и Motion Engine здесь забит обсчетом поведения NPC, анимаций, дроу-коллами и физикой. Еще и постоянно ему нужно обеспечивать этот стриминг и подгрузку новых данных. Поэтому игра хоть и способна работать на 30 кадрах в секунду, но происходит это крайне редко. Все эти проблемы не помешали игре распродаться огромным тиражом. В первую неделю было продано более 2 миллионов копий, при том, что игра вышла 26 октября только на PlayStation 2 и только в регионе NTSC-U. Релиз в европейском регионе случился спустя 3 дня, 29 октября, и только в Британии до начала ноября продалось почти 700 тысяч копий. Сказать, что это был огромный успех, не сказать ничего. И это несмотря на то, что в обзорах игроки на форуме все-таки жаловались на нестабильную и в целом низкую производительность, а также на некоторые сложности с прохождением, в частности печально известные миссии Life's Beach и Supply Lines, которые из-за связки багов и геймдизайнерских просчетов можно было пройти далеко не с первой попытки, а некоторые в процессе разбивали геймпады. Конечно же, как и положено практически каждой игре из серии GTA, в том числе и тех, что были с видом сверху, игру сопровождали скандалы.
и с выходом игры на PlayStation 2 они были самые обычные. Обвинения в расизме и расовых стереотипах, излишней жестокости и натуралистическом показе этой жестокости, нелицеприятном изображении женщин, субкультур и так далее. Обычный набор для игры с названием Grand Theft Auto. Но последовавший далее 2005 год был полон инфоповодов для San Andreas. В начале июня этого года выходит порт одновременно на платформы от Microsoft для игровой консоли Xbox и компьютеров под управлением Windows. Портированием занималась сама Rockstar North внутренними силами. И отличий между двумя версиями не так много. Версия движка, в отличие от двух предыдущих игр серии, здесь совпадает с версией PlayStation 2. Версии для Xbox и ПК используют DDS сжатие текстур, и в некоторых случаях оно приводит к потере данных от цветности. Но если на ПК это действительно достаточно редко, то вот на Xbox это сжатие еще и портит альфа-канал, распространяя его на те участки изображения, где этой прозрачности быть не должно. Опять же, это случается далеко не с каждым изображением, но факт есть факт. Отражение от многих источников света отсутствует в обоих версиях. Основной источник света изменился, стал менее ярким, гало и блики от него, если и заметны, то в разы реже, чем в оригинальной версии на PlayStation 2. Также изменилась и цветокоррекция. Нет больше таких заливов с светом от рассветов и закатов. Практически полностью отсутствует имитация эффекта Тиндаля. И это до сих пор является спорным моментом. Кто-то считает эти изменения благом, а кто-то возвращает эти эффекты в ПК-версию игры с помощью модов. Если не рассматривать техническую сторону вопроса, то могу сказать из своих наблюдений. Отсутствие всех этих эффектов версия для Xbox и Windows позволяет видеть больше. Эти эффекты скрадывали часть кадра, иногда даже мешая обзору во время геймплея. Но с другой стороны, этот же набор эффектов и цветокоррекции добавлял много не геймплейных элементов версии PlayStation 2. Они скрывали очень много проблем графической составляющей игры, как низкополигональные модели, так и зачастую прятали низкое разрешение текстур, а также низкую дальность прорисовки. Во многих кат-сценах ракурсы и пролеты камеры явно ориентировались на эти фильтры и эффекты, создавая определенное настроение, задавая нужный тон и, опять же, скрывая очень много проблем, особенно при фокусировке на крупных планах. В остальных версиях это полностью потеряно. В них не требуется скрывать так много проблем, но тем не менее детализация моделей и текстур выросла далеко не так сильно, чтобы показывать все без попытки припрятать проблемы. И конечно же, особая атмосфера версии PlayStation 2, ее шарм, полностью отсутствует в версиях для Xbox и Windows. Поэтому лично для меня это полностью спорный момент. Также источники света более не отражаются от мокрых поверхностей, но при этом значительно улучшены тени от авто и других объектов. На PlayStation 2 они представляли из себя просто текстуру под моделью автомобиля. На ПК и Xbox больше деревьев, некоторых объектов вроде летающего мусора и строительных кранов. Дальность прорисовки немного повышена и есть еще ряд улучшений. Но взамен, кроме уже перечисленных упрощений по сравнению с PlayStation 2, на этих платформах почему-то меньше травы, почему-то иногда встречается меньшее скопление людей, особенно это заметно в некоторых магазинах. Местами сломаны анимации мелких и незначительных объектов. Отражений от локальных источников света на автомобилях теперь нельзя встретить даже ночью. Как и всегда, за полным разбором советую обратиться на канал Вадим М. Там он подробно показывает отличия версии PlayStation 2 от версии для Windows. Многое из сказанного справедливо и для оригинального Xbox. Порты для оригинального Xbox и персональных компьютеров получили как улучшения, так и ухудшения. Может быть, есть преимущество в разрешении и производительности? С Windows версией здесь все как обычно просто. Если у вас был достаточно мощный компьютер в 2005 году, то вы могли получить высокие разрешения и максимально стабильные 30 кадров в секунду. Да, на компьютерах игра все так же залочена в 30 кадров в секунду. Но быстро стали появляться патчи и модификации, позволяющие вернуть контент из версии для PlayStation 2, снять ограничение количества кадров, запустить на современном железе и операционных системах. Нельзя также не упомянуть полностью сторонний проект по мультиплееру GTA Samp или San Andreas Multiplayer. Это тоже доступно только на компьютерах под управлением Windows. Версия для оригинального Xbox похвастаться таким не может, хотя преимущество перед PlayStation 2 все же имеет. Картинка рендерится в чуть более высоком разрешении 640 на 480, а частота кадров значительно выше и стабильнее. Хотя проблемы все так же встречаются, но тем не менее, даже когда Xbox сильно нагружен и частота кадров начинает снижаться, она не падает так низко, как на PlayStation 2. Прежде чем мы двинемся дальше, нужно упомянуть одно событие. В начале июня 2005 года вышли порты для оригинального Xbox и Windows, как я уже и сказал. Спустя несколько дней после этого модер Патрик Вилденборг выпускает модификацию.
Hot Coffee. Дело в том, что во всех 3 релизах остался контент от мини-игры, который могло заканчиваться успешное свидание. Мне не нужно давать вам подробности, вы и так все про это знаете. Хотя выполнение участка кода было полностью изолировано во всех 3 версиях, для компьютеров удалось задействовать этот код и мини-игра стала доступна. А позже подобные модификации появились и для Xbox и PlayStation 2. И разразился огромнейший скандал. Ряд стран полностью остановили продажи игры, где пришлось отзывать все копии игры. Рейтинговые комиссии меняли рейтинг игры на 18+, а разные министерства разных стран направляли издателю вполне официальные предупреждения. Адвокат Джек Томпсон, и без того неоднократно набрасывающийся на игры серии, практически сорвался с цепи, давая себе новый виток карьеры. Как и сенатор США Хиллари Клинтон, также активно взявшийся за разбор ситуации и получившая за это много политических очков. Разбирательства продолжались несколько лет, пусть и не в столь активной фазе. Впоследствии для всех 3 платформ были выпущены исправления, полностью убирающие контент для этой модификации, а также попутно исправляя ряд багов, про которые я рассказывал в самом начале видео. Отозванные копии были заменены новыми изданиями, что, конечно же, обошлось Take-Two очень дорого, не считая различных штрафов от различных организаций, которые были позже назначены. Хотя для меня это не до конца понятно, почему из-за этой мини-игры поднялся такой огромный шум, а вот из-за таких кадров никто даже слова толком не сказал, кроме стандартных упреков для серии. В течение следующих лет у Сан Андреаса была насыщенная жизнь. Как я уже и говорил, вышло огромное количество модификаций. Позже появилась версия для macOS и случился релиз в Японии, как всегда заметно зацензуренный. Но в декабре 2013 случилось страшное. Grand Theft Auto San Andreas вышла на мобильных телефонах на базе iOS и Android. Портом занималась War Drum Studios, позже ставшая Groove Street Games, к тому времени уже разработавшая несколько портов игр Rockstar на смартфоны. Обновили текстуры путем простого апскейла и коррекции уровня цветов. Некоторые текстуры остались вовсе без изменений, а некоторые перерисованы так, словно это делал я сам с помощью Microsoft Paint, проснувшись в 3 часа ночи. Увеличили дальность прорисовки, еще более упростили эффекты и освещение. Добавили странный эффект отблеска на многих объектах, поэтому теперь джинсы и толстовка выглядят так, будто это брезент. Добавили сенсорное управление, упростили под это управление много миссий и мини-игр, и наделали просто огромное количество багов. Их число настолько большое, что в свое время по ним выпускали целые видео по несколько десятков минут. И вот зачем я вам рассказываю про эти версии, если акцентирую внимание только на ретро-игровых консолях? Потому что на платформе Xbox 360 в октябре 2014 года выпустили San Andreas HD Remaster, который оказался по факту переносом мобильного порта игры, ради которого версию с оригинального Xbox, доступного по обратной совместимости и к покупке в цифровом виде, удалили из цифровых магазинов. Поиграть все еще можно было, если вы обладаете старым физическим изданием игры, ну или взломанной консолью. Для всех остальных Take-Two предоставляет новую версию, в том числе и в виде физического издания. Если вы думаете, что для консольного релиза War Drum Studios исправили ворох проблем мобильной версии, то зря вы так думаете. Нет, конечно, они не оставили все как есть. Они сделали эту версию игры еще хуже. Сначала кратко об обратной совместимости, тем более, что к ней больших вопросов нет. Работает она примерно так же, как и Vice City, о которой я ранее рассказывал на канале. 720p, старый интерфейс и ровно та же графика, что на оригинальной платформе. Но в отличие от Vice City, у San Andreas на Xbox 360 нет таких проблем с фризами и временем кадра. Играется все еще не идеально, но многократно лучше. Хорошая, крепкая версия с учетом разницы версий PlayStation 2 и Xbox. Чего совершенно точно нельзя сказать об HD Remaster издании. На больших экранах и высоком разрешении проблемы апскейльных текстур показывают себя во всей красе. Например, на лицах персонажей и их шеях. Лицевые анимации часто сломаны. Звук в кат-сценах иногда просто пропадает. Этим багом, кстати, меня игра встретила. В самой же первой сцене. Текстуры багуют, объекты проваливаются друг в друга, NPC теряют анимации, а иногда и зависают в воздухе. Последний баг, справедливости ради, был еще в PlayStation 2 версии. Но он мало того, что не исправлен, он еще и возникает в десятки раз чаще, чем было в оригинале. А иногда игра может просто зависнуть. В смысле совсем. На старых форумах пишут, что происходит это весьма часто, хотя у меня за пару часов это произошло только пару раз и практически подряд. Возможно, ситуация ухудшается по мере продвижения по сюжету игры, но даже так,
В игре и без того ворох проблем, поэтому даже пара зависаний уже было весьма раздражающим фактором. Даже меню мобильной версии, адаптированное к сенсорному управлению, они оставили. На Xbox 360 оно еще и потормозит почему-то. Между нажатием на кнопки, запуском звука меню и фактическим выполнением действия есть заметный input lag. Еще вызов меню из геймплея каждый раз вызывает фриз игры примерно на 1,5 секунды. Каждый раз, когда вызываешь меню, сидишь в ожидании. В этот раз игра совсем зависла или она просто как обычно долго подгружает меню. И как будто этого было мало. Игра еще и звучит хуже, чем в оригинальной Xbox и PlayStation 2. Похоже, что в этот релиз попал пожатый для мобильной игры звук. I'll take that, Hernandez. Hey, that's my paper, man. That's money. This is drug money. Hey, that's my paper, man. That's money. This is drug money. При этом к производительности игры, конечно же, тоже есть вопросы. Она работает в 720p, все так же с лимитом в 30 кадров в секунду. И казалось бы, с железа Xbox 360 должно без проблем рендерить мобильный порт игры. Конечно, игра гораздо стабильнее оригинального релиза PlayStation 2, но тем не менее встречаются и падение фреймрейта, и нестабильное время кадра. Особенно сильно это проявляется при быстрой езде на машине. У меня в целом сложилось впечатление, что у движка игры есть проблемы со стримингом данных. Также мне показалось, что есть проблемы и с управлением. Стики как будто имитируют цифровое управление на крестовине, хотя по факту это не так. Тем не менее, у меня постоянно возникали проблемы с тем, чтобы повернуть CJ всего на несколько градусов, а не на 45. И это не проблема геймпада, у меня их 4, я пробовал на всех 4. Про мелочи вроде испорченных баннеров и витрин магазинов или ухудшенных мини-игр я уже и говорить не буду. Наговариваю сейчас этот текст на микрофон и даже злиться начинают от воспоминаний об этой версии. В декабре 2015 года Take-Two выпускает HD ремастер в цифровом и физическом виде для PlayStation 3, предварительно не забыв удалить San Andreas из каталога PlayStation 2 Classics. Legacy-версия на PlayStation 3 была практически идентична Vice City. Разрешение все так же 960 на 672, все тот же контент версии для PlayStation 2 и все так же производительность из оригинала. Да, как и Vice City, San Andreas из каталога PlayStation 2 Classics показывает на PlayStation 3 примерно такую же кадровую частоту, как и PlayStation 2 релиз. HD ремастер же практически полностью повторяет Xbox 360 версию. Все те же баги игры, плоская графика даже по сравнению с PlayStation 2 и Xbox, но 720p, повышенное разрешение текстур и чуть более стабильная производительность и лимит в 30 кадров в секунду. Нет проблем с задержкой действий меню, зато есть проблема с сжатием текстур, которая появлялась в версии для оригинального Xbox. К слову, я пересматривал этот участок видео после сжатия YouTube, и на самом деле эффект практически не заметен, но вживую, поверьте, разница есть. На PlayStation 3 я записывал сначала HD ремастер, сразу после него включил Legacy версию игры. И визуально это был гораздо более приятный опыт, даже несмотря на более низкое разрешение. И ладно соотношение сторон 16 к 9, и ачивки, я к ним вообще очень холодно отношусь. Подправили бы эмуляцию в этой версии, чтобы довести кадровую частоту до более-менее высоких значений. И получился бы релиз, который превосходит все консольные релизы, которые я рассмотрел в этом видео. Но выпустили то, что выпустили. Владельцы Xbox 360 еще могут найти физическое издание игры для оригинального Xbox, запустить на своей консоли и играть пусть не в самый лучший вариант игры, но уж точно лучше, чем HD ремастер. Владельцы живых PlayStation 3 ревизий с обратной совместимостью крайне мало, всем остальным предложили наслаждаться новым изданием. Еще и физические копии игры на обратной стороне показывали скриншоты из оригинальной версии. Ну не обман ли? Но и это не последняя версия игры, оставившей очень сильное и глубокое наследие в игровой индустрии и в сердце многих геймеров. Только на персональных компьютерах было еще две версии для Steam, версия для Rockstar Launcher, а также не к добру упомянутая Grand Theft Auto The Trilogy The Definitive Edition. Вдвойне обидно, что многие стали путать это издание с Trilogy изданием для PlayStation 2. Запомните, это хорошо, а это плохо. Но на моем канале нас интересуют ретро-игровые консоли, поэтому надо определиться между PlayStation 2, оригинальным Xbox, PlayStation 3 и Xbox 360. Само собой, ПК-версия с набором модификаций – лучший вариант, но что же с консолями? С ними все очень сложно. Если в предыдущем обзоре Vice City я хоть как-то смог выделить для себя приоритетные версии, то с San Andreas ситуация гораздо сложнее. PlayStation 2 версия предоставляет вам атмосферную и приятную для глаз версию.
Но играть на не LT телевизорах сейчас в нее многим будет больно. Если вам досталась вторая версия, то она еще имеет исправление некоторых багов, которые все-таки встречались в некоторых миссиях игры. Но очень уж низкая производительность, заметно ниже, чем у Vice City. И это зачастую становится серьезной проблемой. Версия для оригинального Xbox имеет более высокое разрешение рендера, но текстуры хоть и более высокого разрешения, местами все-таки испорчены. Плюс эта версия не имеет множества эффектов PlayStation 2, из-за чего шарм оригинальной игры для меня лично потерян. Но зато в противовес эта версия приемлемо выглядит на современных телевизорах и имеет значительно более высокую производительность. Только стоит сменить раскладку управления по умолчанию, потому что смотреть назад на кнопки Black и White на геймпаде Xbox очень неудобно. HD Remaster для меня вообще оказался той версией, к которой я не хотел бы прикасаться. Конечно, если нет возможности поиграть в любую другую версию игры, то это все еще игра, и да, она проходима, но я не уверен, что смог бы получать от нее удовольствие. Для Xbox 360 лучше найти версию от оригинального Xbox и поиграть в нее. Она все еще не идеальна, в том числе и по производительности, но для меня она все равно стоит сильно выше, чем ремастер. PlayStation 3 же все еще сложнее. Если вдруг у вас есть PlayStation 3 первых ревизий с обратной совместимостью, то, во-первых, берегите ее, а во-вторых, вставляйте диск от PlayStation 2 и терпите низкий фреймрейт. Зато во всем остальном крайне хорошая версия. Если такой нет, то тут либо терпеть ремастер зачем-то, либо запускать ранее купленную версию из PlayStation 2 Classic в библиотеке. Но ее сейчас купить нельзя, если у вас лицензионная консоль. И к тому же это все-таки эмуляция, пусть и San Andreas там нет почти никаких проблем. Но если дело доходит до эмуляции, то тут мы снова можем вернуться к персональным компьютерам и запустить эмуляцию там с гораздо более лучшим результатом. На мой взгляд, у San Andreas на ретро-консолях нет однозначно хорошей версии, которую мне хотелось бы выделить и рекомендовать моим зрителям для прохождения. Поэтому в этот раз я не буду составлять рейтинг и выбор отдам на откуп вам. Пишите в комментариях, какая версия является для вас лучшей, подписывайтесь на канал, поддержите меня на Boosty и играйте в хорошие игры, не в HD Remaster. A number 6 with extra dip, a number 7, 2 number 45s, one with cheese, and a large soda.